В тот дождливый вечер в Москве, когда Алексей стоял у окна своей квартиры, он услышал стук в дверь. Открыв ее, он увидел отца с перекошенным от ярости лицом, который молча сунул ему в руки телефон с фотографией. Алексей целует Дмитрия в парке. Отец, не сказав ни слова, развернулся и ушел. Но через час позвонила мать, рыдая, и объявила, что семья отрекается от него навсегда, оставляя его без копейки и без крыши над головой. Алексей замер, держа телефон в дрожащих руках. Фотография была сделана кем-то чужим. Возможно, случайным прохожим. Но она разрушила все. Он знал, что этот момент настанет, но не ожидал, что боль будет такой острой, словно нож в сердце. Дмитрий, его возлюбленный, был единственным, кто знал правду. Но теперь все изменилось. Алексей опустился на пол. Слезы текли по щекам. Как он мог допустить это? Годы скрытности, годы лжи семье, все рухнуло в один миг. Он вспомнил, как все началось 2 года назад. Алексей работал инженером в небольшой фирме на окраине Москвы, где дни сливались в серую рутину расчетов и чертежей. Семья его была типичной русской, а отец — бывший военный, строгий и непреклонный. Мать — домохозяйка, верующая в традиции и церковь. Они ожидали от сына женитьбы, внуков, нормальной жизни. Но Алексей всегда чувствовал себя другим. В школе он прятал взгляды на одноклассников, в университете и избегал вечеринок, где могли раскрыться секреты. Дмитрий появился в его жизни случайно. Они встретились на выставке современного искусства в Третьяковской галерее. Дмитрий был художником, свободным духом, с татуировками на руках и улыбкой, которая освещала комнату. Он подошел к Алексею, комментируя картину, и разговор завязался сам собой. «Ты выглядишь как человек, который прячет шедевр внутри себя», — сказал Дмитрий. И Алексей почувствовал, как тает лед в душе. С тех пор они встречались тайно. Кафе в отдаленных районах, прогулки по ночным улицам, редкие поездки за город. Дмитрий был открыт в своей ориентации, он не скрывал от друзей, но уважал страх Алексея. «Россия не готова к нам», — говорил он. «Но мы можем быть собой хотя бы вдвоем». Алексей ал. Но внутри кипел конфликт. Он любил Дмитрия. Но страх перед семьей, перед обществом душил его. В России гомофобия была нормой, законы против пропаганды. Уличные нападения. Шепот за спиной. После звонка матери Алексей позвонил Дмитрию. Они узнали. «Все кончено», — прошептал он. Дмитрий приехал через полчаса. Обнял его крепко. «Мы справимся. Я помогу тебе найти работу. Жилье. Главное, ты свободен теперь». Но Алексей не чувствовал свободы. Он чувствовал пустоту. Отец всегда был его опорой, несмотря на строгость. Теперь он и изгой. На следующий день Алексей собрал вещи и переехал к Дмитрию в его маленькую студию в центре. Квартира была хаотичной, холсты повсюду. Запах краски. Музыка из старого проигрывателя. Дмитрий пытался шутить.
Готовил ужин. Но Алексей сидел молча, глядя в окно. «Что дальше?» — спросил он наконец. Дмитрий сел рядом. «Мы будем жить. Я выставлю свои картины. Ты найдешь новую работу. Но тебе нужно принять себя». Алексей кивнул. Но сомнения грызли его. Он начал искать работу. Но в резюме не мог скрыть прошлое. Друзья семьи отвернулись. Коллеги шептались. Однажды на собеседовании менеджер спросил: «А почему вы ушли с предыдущего места?» Алексей соврал. Но чувствовал, что правда висит в воздухе. Вечером он сорвался на Дмитрия. «Это из-за тебя. Если бы мы были осторожнее». Дмитрий молчал. Но в глазах мелькнула боль. Прошла неделя. Алексей получил отказы от 3 компаний. Деньги заканчивались. Дмитрий предлагал помочь. Но Алексей отказывался, гордость не позволяла. Ночью он лежал без сна. Вспоминая детство, отец учил его ездить на велосипеде. Мать пекла пироги. Теперь все это потеряно. Стоило ли оно того? Думал он. Любовь к Дмитрию была настоящей. Но цена казалась слишком высокой. Однажды вечером Дмитрий пришел домой взволнованным. «У меня выставка через месяц. Если она удастся, мы сможем уехать в Европу». Алексей улыбнулся впервые за неделю. «Может. Это шанс». Но внутри зрело решение: он должен попытаться помириться с семьей. Тайно он написал матери письмо, умоляя о встрече. «Я не изменился. Мама. Я все тот же сын». Ответ пришел через день: «Не приходи. Ты мертв для нас». Боль ударила снова. Алексей разорвал письмо. Слезы текли. Дмитрий обнял его. «Мы создадим свою семью». Но Алексей сомневался. Общество в России не прощало таких, как они. Новости пестрили историями о преследованиях, о законах, запрещающих нетрадиционные отношения. Как жить в такой стране? Месяц пролетел быстро. Выставка Дмитрия приближалась. Алексей помогал с подготовкой. Но мысли о семье не уходили. Однажды он увидел отца на улице случайно. Издалека. Отец шел сгорбившись. Постаревший. Сердце сжалось. «Я должен поговорить с ним», — подумал Алексей. Но страх парализовал. Вместо этого он пошел домой, где Дмитрий ждал с ужином. «Все будет хорошо», — сказал Дмитрий. Но Алексей знал, напряжение нарастает. Выставка Дмитрия открылась в небольшой галерее на Арбате. Холсты сияли яркими красками, отражая внутренний мир художника, абстрактные формы, символизирующие свободу и любовь. Гости, друзья, критики, случайные посетители ходили, обсуждая. Алексей стоял в углу, нервно поправляя галстук. Это был первый раз, когда он появился публично с Дмитрием как пара. «Не бойся», — шепнул Дмитрий. «Здесь все свои». Но страх не уходил. Алексей видел взгляды, любопытные, осуждающие. Один гость, пожилой мужчина, подошел и спросил: «Вы его партнер?» Алексей кивнул. Сердце колотилось. Интересно,
В наше время это смело. Слова звучали нейтрально, но в тоне сквозила ирония. Вечер прошел. Картины продались. Дмитрий сиял. «Это наш прорыв», — воскликнул он по пути домой. Но на следующий день пришла беда. В соцсетях появились посты, фото с выставки, где Алексей и Дмитрий держатся за руки, с комментариями вроде «пропаганда в искусстве». Анонимные аккаунты писали угрозы. Алексей прочитал один: «Такие, как вы, не заслуживают жить в России». Он показал Дмитрию. Тот пожал плечами: «Тролли. Игнорируй». Но Алексей не мог. Он вспомнил законы. Штрафы. Аресты. Дома напряжение выросло. Алексей обвинил Дмитрия: «Ты слишком открыт. Теперь нас преследуют». Дмитрий ответил: «А ты слишком труслив. Сколько можно прятаться?» Ссора разгорелась. Алексей кричал о семье, о работе, Дмитрий о честности, о гордости. «Если ты не можешь быть собой, то зачем мы вместе?» Бросил Дмитрий. Алексей ушел, хлопнув дверью. Бродил по ночной Москве, думая о разрыве. Утром он вернулся. Извинился. Дмитрий простил. Но трещина появилась. Алексей решил искать компромисс, жить тихо, без публичности. Но Дмитрий хотел больше, он планировал новую выставку, посвященную ЛГБТ-темам. «Это мой голос», — сказал он. Алексей умолял: «Подожди. Дай мне время». Конфликт тлел. Тем временем семья Алексея не молчала. Сестра Маша позвонила тайно. Отец болен. Инфаркт. Он спрашивает о тебе, но не признается. Алексей замер. «Я приеду». Маша предупредила: «Не говори ничего. Просто будь сыном». Он поехал в родной дом на окраине. Сердце стучало. Мать открыла дверь. Глаза красные. «Заходи. Но без твоих дел». Отец лежал в постели. Слабый. «Сын», — прошептал он. Алексей сел рядом. Держал руку. Разговор шел о прошлом. О детстве. Не слова о Дмитрии. Но внутри Алексей разрывался, ложь душит. Уходя, он услышал от матери: «Если вернешься к нормальной жизни, мы примем тебя». Нормальный значит без Дмитрия. Вернувшись, Алексей рассказал Дмитрию. «Они хотят, чтобы я изменился». Дмитрий нахмурился: «А ты? Что хочешь ты?» Алексей молчал. Ночью он не спал, взвешивая, любовь или семья. Общество давило, друзья отвернулись. На работе шептали. Один коллега сказал: «В России мужчины не такие». Алексей сжал кулаки, но промолчал. Прошли дни. Дмитрий готовил выставку. Алексей помогал, но отстраненно. Однажды пришел друг Дмитрия, открытый гей, и рассказал историю: «Меня избили за поцелуй на улице. Но я не сдался». Алексей слушал. Страх рос. «А если с нами так?» Дмитрий ответил:
Тогда будем бороться. Но Алексей не был готов. Внезапно пришло письмо от отца: «Приходи на ужин». 1. Алексей пошел, надеясь на примирение. За столом отец сказал: «Я знаю о твоем друге. Это болезнь. Мы найдем тебе врача». Алексей возмутился: «Это не болезнь. Это я». Отец ударил по столу: «Или ты бросишь это, или уходи навсегда». Алексей ушел. Слезы на глазах. Дома Дмитрий ждал. Что случилось? Алексей рассказал. «Я не могу выбрать». Дмитрий обнял: «Выбери себя». Но выбор дался тяжело. Алексей решил: останусь с Дмитрием, но спрячусь глубже. Это было ошибкой, и напряжение нарастало. Выставка приближалась. Дмитрий волновался. Алексей тоже. Но по-другому. Анонимные угрозы продолжались. Однажды вечером кто-то постучал в дверь. Открыв, они увидели группу парней с битами. «Пидики! Выходите!» — кричали они. Дмитрий схватил телефон. Вызвал полицию. Но те приехали поздно. Окна разбиты. Дверь помята. Алексей дрожал: «Это из-за твоей открытости». Ссора вспыхнула снова. Дмитрий обвинил Алексея в трусости. Алексей в безрассудстве. «Может нам расстаться», — сказал Алексей в гневе. Дмитрий побледнел: «Если хочешь». Ночь прошла в молчании. Утром Алексей ушел на работу, думая о разрыве. Но любовь не отпускала. После инцидента с вандалами Дмитрий и Алексей переехали в другую квартиру, подальше от центра. Полиция закрыла дело как хулиганство, не вдаваясь в детали. Алексей чувствовал себя в ловушке, любовь к Дмитрию боролась с страхом. «Мы не можем так жить», — сказал он. Дмитрий кивнул: «Тогда давай уедем. В Берлин или Амстердам, где нас примут». Идея зажгла искру. Они начали планировать визы, деньги от продажи картин. Но семья Алексея не отступала. Мать звонила: «Отец умирает без тебя. Вернись, сын». Алексей разрывался. Он поехал в больницу тайно. Отец лежал под капельницей. Слабый. «Прости меня», — прошептал отец. Алексей заплакал: «Это ты прости». Но отец добавил: «Брось своего и вернись». Удар в сердце. Алексей ушел, не обещая ничего. Дмитрий ждал дома. Как он? Алексей рассказал правду. Они не изменятся. Дмитрий предложил: «Поговори с ними честно». Но Алексей боялся. Вместо этого он солгал Дмитрию: «Они приняли меня». Ложь, чтобы выиграть время. Но совесть грызла. Подготовка к отъезду шла полным ходом. Дмитрий продал несколько картин. Собрал документы. Алексей подал на визу. Но внутри зрело предательство. Друг семьи, дядя Сергей, позвонил: «Твой отец оставит тебе наследство, если женишься на нормальной девушке». Идея ужаснула, но соблазнила стабильность. Эрксиптранс. Алексей встретился с дядей в кафе. Есть кандидатка, дочь друга.
Красивая. Умная. Алексей кивнул. Но внутри бушевала буря. «Подумай», — сказал дядя. Вернувшись, Алексей скрыл встречу от Дмитрия. Ложь накапливалась. Ночью он представлял женитьба. Разрыв с Дмитрием. Возвращение в семью. Но любовь жгла. Однажды Дмитрий нашел записку от дяди в кармане Алексея. «Что это?» — спросил он. Алексей соврал: старое. Но Дмитрий не поверил. «Ссора, ты предаешь нас». Алексей кричал: «Я хочу нормальной жизни». Дмитрий ушел, хлопнув дверью. Алексей остался один. В слезах. На следующий день Дмитрий вернулся: «Я люблю тебя. Но не могу с ложью». Они помирились. Но доверие подорвано. Отъезд приближался. Алексей решил: уеду с ним. Но звонок от матери: отец в коме. «Приезжай». Он поехал. В больнице мать умоляла: «Скажи, что изменишься». Для него. Алексей, сломленный, кивнул: «Да». Ложь, но отчаянная. Отец пришел в себя. Услышал: «Хорошо, сын». Алексей ушел, чувствуя себя предателем. Дома Дмитрий спросил: «Что сказал?» Алексей солгал снова: «Ничего». Но вина росла. Он начал встречаться с той девушкой, Анной. Тайна. Для вида. Оправдывался он сам себе. Анна была милой, но без искры. Они гуляли, ужинали. Алексей чувствовал пустоту. Дмитрий замечал изменения: «Ты отдалился». Алексей отрицал. Предательство углублялось. Однажды Анна поцеловала его. И он ответил из отчаяния. Вина жгла. Дмитрий заподозрил. Он следил. Увидел их в парке. Конфронтация: «Ты изменяешь». Алексей заплакал: «Это для семьи. Прости». Дмитрий ярости: «Ты выбрал их, а не нас». Он ушел, оставив Алексея в руинах. Алексей пытался дозвониться, но Дмитрий не отвечал. Он поехал к нему, но дверь закрыта. В отчаянии он вернулся к семье. Отец поправлялся: теперь все наладится. Но Алексей чувствовал пустоту. Любовь к Дмитрию не ушла. Прошли недели. Алексей встречался с Анной. Планировал свадьбу. Семья радовалась. Но внутри ад. Сны о Дмитрии. Слезы по ночам. Однажды он увидел Дмитрия на улице худой, грустный. Сердце разорвалось. «Прости», — прошептал он про себя. Свадьба приближалась. Алексей решил: скажу правду. Но страх сковал. Вместо этого он написал Дмитрию письмо: «Я ошибся. Вернись». Ответа не было. Напряжение достигло пика. Свадьба с Анной была назначена на осень. Семья хлопотала: платье, церковь, гости. Алексей улыбался внешне, но внутри умирал. «Это правильно», — повторял он. Но знал — ложь. Дмитрий исчез, друзья сказали:
Он уехал в Питер. Рисует там. Алексей пытался найти его в соцсетях. Но аккаунт заблокирован. Боль не утихала. Однажды мать нашла старое фото Дмитрия в вещах Алексея. «Кто это?» — спросила она. Алексей соврал: друг. Но мать нахмурилась: не лги. Мы знаем. Конфронтация, отец кричал. Мать плакала. Ты обещал измениться. Алексей сломался: я не могу. Я люблю его. Отец выгнал его снова: уходи. Алексей бродил по улицам. Бездомный во второй раз. Он позвонил Анне. Извинился: это ошибка. Она заплакала: ты разбил мне сердце. Вина удвоилась. Теперь он потерял всех: семью, Дмитрия, Анну. Что я наделал? Думал он, сидя на скамейке в парке. Решение пришло внезапно: найти Дмитрия. Он поехал в Питер. Расспрашивал друзей. Нашел адрес студии. Дмитрий открыл дверь. Удивленный. «Что ты здесь делаешь?» Алексей заплакал: прости. Я выбрал неправильно. Дмитрий молчал. Глаза полны боли. Ты предал меня. Они говорили часами. Алексей рассказал все: о семье, о лжи, о свадьбе. Дмитрий слушал. Потом сказал: я страдал. Думал покончить с собой. Шок. Алексей обнял его: не уходи. Давай начнем заново. Дмитрий отстранился: доверие сломано. Но в глазах мелькнула надежда. Они решили попробовать. Жили в Питере тихо. Дмитрий рисовал. Алексей нашел работу фрилансером. Но шрамы остались. Общество давило: в России ЛГБТ табу. Они избегали публичности. Но страх преследовал. Однажды на работе Алексея шептали: он странный. Он игнорировал. Но напряжение росло. Семья не звонила. Алексей написал письмо: я счастлив. Примите меня. Ответа нет. Боль тлела. Дмитрий предлагал уехать за границу: в Европе мы будем свободны. Алексей соглашался. Но откладывал еще немного. Внезапно пришла новость: отец умер. Инфаркт. Мать позвонила: приезжай на похороны. Но один. Алексей поехал в Москву. На кладбище семья смотрела холодно. После мать сказала: ты убил его. Твои грехи. Алексей возразил: мои грехи — любовь. Она заплакала: уходи. Вернувшись в Питер, Алексей сломался. Дмитрий утешал: они не правы. Но вина грызла: может. Она права. Я разрушил семью. Конфликт внутренний разгорелся. Алексей начал пить. Ссоры участились. «Ты жалеешь о нас?» — спросил Дмитрий. Алексей отрицал. Но сомнения были. Однажды в пьяном угаре Алексей кричал: «Из-за тебя я потерял все». Дмитрий ушел. Наутро Алексей проснулся один. Паника. Он искал Дмитрия по городу. Нашел в студии. «Прости. Я боюсь». Дмитрий обнял: мы вместе пройдем это. Но проблемы не кончались.
Дмитрий получил угрозы от гомофобов из-за старых постов. Они решили уехать. Собрали деньги. Подали на визу в Германию. Ожидание было мучительным. Алексей размышлял, стоила ли любовь такой цены. Виза пришла. Они упаковали вещи. В аэропорту Алексей оглянулся: Россия. Родина. Но и тюрьма. «Прощай», — прошептал он. В Берлине их встретила свобода, пары на улицах. Фестивали. Но адаптация была тяжелой. Язык. Работа. Ностальгия. Алексей нашел должность инженера. Дмитрий — галерею. Они жили открыто. Но шрамы болели. Однажды Алексей получил письмо от сестры: «Мама скучает. Приезжай». Он показал Дмитрию. «Поедем вместе». Дмитрий кивнул. В Берлине жизнь налаживалась. Алексей и Дмитрий снимали квартиру в Креузберг. Районе, полном жизни и разнообразия. Здесь никто не осуждал их за поцелуй на улице. Дмитрий выставлял картины, посвященные их истории, абстрактные формы боли и надежды. Алексей работал в фирме, где коллеги знали о его ориентации и принимали. «Это рай», — говорил он. Но внутри тоска по России не утихала. Звонки от сестры участились. Мама болеет. Она жалеет о словах. Алексей размышлял: вернуться? Дмитрий предупреждал: Россия не изменилась. Законы те же. Но семейные узы тянули. Они решили поехать на неделю. Осторожно. В Москве их встретила сестра. «Не показывайтесь вместе». Мать лежала в постели. Постаревшая. «Сын», — прошептала она. Алексей сел рядом. «Я счастлив. Мама. С Дмитрием». Она заплакала. «Почему ты такой?» Он объяснил: «Это не выбор. Это я». Разговор был тяжелым, но честным. Мать не приняла, но не отвергла: подумаю. Отец был похоронен, но его тень витала. Дядя Сергей встретил Алексея: «Ты разрушил семью». Алексей ответил: «Нет. Предрассудки разрушили». Конфронтация закончилась ссорой. Вернувшись в отель, Алексей рассказал Дмитрию. Стоило ли приезжать? Дмитрий обнял: «Да. Ты закрываешь главу». Но поездка обернулась бедой. На улице их узнали старые фото в сети. Группа агрессивных парней напала. «Педики. Валите отсюда». Дмитрий получил удар. Алексей — синяки. Полиция приехала, но отпустила нападавших с предупреждением. «Это Россия», — сказал офицер. Они улетели раньше. В шоке. В Берлине Дмитрий лечил раны. Физические и душевные. «Больше не поеду». Алексей соглашался. Но внутри кипел гнев на общество. На систему. Он начал участвовать в акциях за право ЛГБТ. Писал статьи анонимно. «Мы должны бороться», — сказал он. Дмитрий поддержал. Но осторожно, не рискуй. Прошли месяцы. Жизнь стабилизировалась. Но напряжение осталось. Алексей скучал по родине. Дмитрий нет. Ссоры. Ты хочешь вернуться? Нет.
Но семья. Конфликт зрел. Однажды Алексей получил звонок: мать в больнице. Рак. Приезжай. Он полетел один, оставив Дмитрия. В больнице мать была слаба. Прости меня, сын. Я люблю тебя таким. Слезы. Примирение. Но она добавила: не приводи его. Для меня это грех. Алексей кивнул, но внутри разрывался. Он остался на неделю. Ухаживал. Вернувшись, солгал Дмитрию, она не приняла. Ложь. Чтобы не ранить. Дмитрий почувствовал: ты скрываешь. Правда вышла. Ссора. Ты снова выбираешь их. Алексей кричал: это моя мать. Дмитрий ушел в студию на ночь. Утром примирились. Но трещина углубилась. Мать умерла через месяц. Алексей поехал на похороны. Семья собралась. Сестра обняла: теперь ты глава. Но без Дмитрия он чувствовал пустоту. Вернувшись, он сказал: давай поженимся. Здесь. В Берлине. Дмитрий удивился: да. Свадьба была скромной. Друзья. Кольца. Счастье. Но с привкусом грусти. Жизнь продолжилась. Алексей продвигался по работе. Дмитрий стал известен. Но прошлое преследовало. В новостях: новые законы в России против ЛГБТ. Алексей думал: что? Если бы мы остались и боролись? Дмитрий отвечал: мы бы сломались. Внутренний конфликт не утих. Алексей начал терапию. Разбирал травмы. Я заплатил высокую цену. Говорил он. Терапевт кивал, но обрел свободу. Правда ли? Годы в Берлине пролетели. Алексей и Дмитрий построили жизнь, дом. Друзья. Даже усыновили собаку. Дмитрий выставлялся в галереях Европы. Алексей возглавил отдел в компании. Они были парой. Признанной. Счастливой внешне. Но шрамы от России болели. Алексей иногда просыпался от кошмаров, нападения. Отвержения. Дмитрий утешал. Но сам боролся с депрессией. Однажды сестра приехала в гости. Россия меняется медленно. Но меняется. Она увидела их жизнь: вы счастливы. Алексей кивнул: да. Но цена была высокой. Разговор о прошлом, мама жалела в конце. Сестра уехала, оставив надежду. Но реальность ударила. Друг из Москвы написал: здесь хуже. Аресты за флаги. Алексей решил помочь, переводил деньги на фонды. Писал статьи. Дмитрий предупреждал: не ввязывайся. Но Алексей не мог молчать. Он поехал на конференцию в Варшаву. Говорил о правах в России. Видео попало в сеть. Угрозы пришли от русских националистов. Предатель. Мы найдем тебя. Страх вернулся. Дмитрий в панике: хватит. Мы уехали. Чтобы жить спокойно. Ссора. Ты эгоист. А ты самоубийца. Напряжение достигло максимума. Алексей ушел на ночь к другу. Вернувшись, они говорили честно: я люблю тебя, но боюсь потерять, сказал Дмитрий.
Алексей обнял, я остановлюсь. Но внутри кипело, долг перед сообществом. Они пошли к терапевту вместе. Разбирали конфликты. Вы пережили многое, сказал врач. Правда помогла. Жизнь стабилизировалась. Они путешествовали. Наслаждались свободой. Но вопрос оставался, правильно ли они выбрали. Алексей думал о альтернативах: остаться в России. Бороться. Может. Изменить что-то. Или сдаться. Жить в тени. Однажды Дмитрий подарил картину «Два силуэта на фоне Кремля и Берлинской стены». Наша история. Алексей заплакал. Спасибо. Они осознали, путь был тернистым, полным потерь, но привел к истине. Теперь, оглядываясь, Алексей понимал, любовь стоила жертв. Но общество, семья, мораль — все смешалось в вихре. Он спросил себя, был ли другой путь? В конце концов, они решили вернуться в Россию на короткий визит, чтобы увидеть изменения. Москва встретила холодно. Но в подпольных встречах ЛГБТ-сообщества они нашли надежду. «Мы не одни», — сказал Алексей. Дмитрий кивнул, но наш дом в свободе. История их жизни стала символом: борьба, предательство, пробуждение. Они заплатили цену: потерянные семьи, шрамы, но обрели себя. Было ли правильно выбрать любовь вопреки всему?